Всем привет! Как же громко кричит этот костер. Сегодня не выживалка, сегодня костерчик. Сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот костерчик и без модов. Серьезно. Я пока еще никакой мод не установил. Боже, как он орет. Блин, я не могу. Вот так нормально. Для этого нам понадобится... Так, этот сундук. Нет, это не то. Вот этот сундук. Нам понадобятся вот такие вот вещички. Сейчас отвечу отсюда подальше. Нет, надо сломать. Надо сделать вот так. У меня что тут зимнее какое-то. Так, надо сделать вот так. Сюда мы поставим кроватку. Чтобы у нас все работало, надо сюда поставить кроватку. Вот сюда. Нам нужно поставить 2 заборчика. Ну, каменных заборчика. Именно каменных. То, что деревянные сгорят. Зря ж я взял лаву. Так, теперь вот так. Теперь нам нужно сделать вот так. Закрываем. Теперь нам нужно сделать вот так. Главное не упасть. Теперь нам нужно сделать вот так. Чтобы было все понятно. Так, ставим вон туда водичку, вон туда. Стоит, я все повторяю. Здесь кроватка у нас. Здесь у нас стоят 2 заборчика. И вот здесь 2 заборчика. Нам нужно поставить вот сюда водичку. Так. И теперь ставим в рандомном положении вот эти вот армор-стенды. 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 Вот так еще. Вот так. И все. У нас получается вот так вот. А, зима пошла. Снег пошел. Не то. Где у нас? А, вот. Вторая. Вот так. Если у нас прыгают армор-стенды, значит все нормально. Ура, все нормально. Сейчас я вам все покажу. Теперь. Это что? Разлагала. Нет, забыл, ё-моё. Надо опять поставить вот сюда. Короче, заново это все делаем. Точно так же сюда надо поставить заборчик. Все. Да? Да. Так, теперь ставим армор-стенды. Ой, как же эта зима мешает, да? Кто не любит зиму, то ставьте лайк. Если вы любите зиму, то все равно ставьте лайк. Я половину ее люблю, половину нет. Так, теперь нам надо брать воду, серьезно, да. Опять брать воду. Так, они прыгают. Теперь аккуратненько. Вот сюда вот встаем. Берем водичку и ставим ее. Все, армор-стенды перестали прыгать. Вот так ломаем блок. Сюда ставим лава. Это почти еще пока ничего не готово. Пока ничего не готово. Так. Делаем. Так. Так, не помню, можно ли сломать? Да. Так, ломаем вот эти вот 2 заборчика. Ставим вот сюда вот слизневые блоки. Так. Ставим мышка неповоротливая. Только надо не в таком положении поставить. Ё-моё, я снимаю. Надо поставить в таком положении.
Вот в таком. Короче, потом еще раз. Так, я одно дело, нужен красный камень. Где он? Серьезно? Где красный камень? Да уж, я его не взял. Походу, красный камень. Активируем, активируем. Подходим и активируем. И второй раз. И вот сюда вот тоже ставим вот так. Теперь все вот это вот ломаем, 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 ломаем. И у нас вот такой восхитительный костер. Восхитительный, серьезно. Вот если вы хотите, чтобы я показал, как... Это ж... Нет, тут нету. Вот тут у нас костерчик еще один. Только он ничего нифига не греет и не светит. Если вы хотите, чтобы я сделал вот это, только я, конечно, очень большой рукожоп, поэтому сделал вот так. Древненько. Шахматы. И ставьте лайки, если хотите, чтобы я показал, как сделать вот это вот. Вот прям вон там вот сделаю. Вот тут. А пока мы выйдем из мира. Одиночная игра. Вот наш мир. И немного повыживаем. Вот все. Но только никто не написал, как сломать, а. Что? Ты чё? Это как это? А, понял. Сейчас. Эх, что надо? Ножницы ломать? Нет. Не ломается. Пытаюсь ломать. Мне блок надо ломать. Придется. Все, сломал. Самое легкое решение. Берем. Ну, вот это вот. Это сюдыс. Это сюдыс. Я не играл. Серьезно. Так, нам нужно... Не печка нам нужна. Нам нужно еще вот такой вот флаг. Как он крафтится? Ладно, не могу посмотреть. Стоять. Так. Нужно 6. Как раз 6. Я пошел за этими. Ой, уже вечер. Мое. Эти. Не туда нажал. Нет, подсолнухи растут. Хорошо. Желтый цвет. О, сколько у нас уже подсолнухов? Да зачем я выбросил? Туда нажал 3. Как раз. 3 умножаем на 2, получаем 6. Закрываем, закрываем. Вы слышите, как у меня мышка тут лазит? Ну, мышка, которая мышка. Я имею в виду. Ну, мышка, которая настольная. Аюта тебе. Бананчики. Желтенькие, похоже. Вот так. Вот так. И вот так. Все. И получаем желтый флаг. Теперь... Зачем мне надо было его сломать? Я не знаю. Ну, вот так сделаем. Круто. Уже 10 минут. Можно поспать. Давайте поспим, пострижем овец. И все. Назову видео костерчик. Вы не удивляйтесь. Жаль, что это я в последний момент видео сказал. Ну ладно. Еще не вылез. Да стой! Это всего лишь подстригу, как барашек шум. Так, слегонечко. Слегонца. Есть. Забираем шерсть. Да, забрали. Все забрали. Точно? Так, все, отойдите. Давай, ты закрывай-то уже. Все, закрыл. Пойдем, убежите. Как так возможно?
отлично все. А может кого-нибудь из вас поженить? Как вы думаете? Давайте вот в следующем видео поженим кого-нибудь. Есть. Давайте. Всем до новых встреч. С ножничками в руках. Стрижем эту. Надо бы звуки включить. Настройки. Музыка и звук. Нет, слишком. Вот так. Всем до новых встреч. И всем пока!